Третье занятие в гончарной школе. Я доработала цилиндр, который делала на первом занятии, и подготовила его к покрытию ангобом. Это такая цветная глина. После этого училась технике из графита, то есть выцарапывания рисунка на своем изделии. Вот такая красота у меня получилась, но это еще не итоговый результат. Потом моя любимая часть – работа за гончарным кругом. Кстати, видео с предыдущих занятий можешь посмотреть у меня в профиле. За гончарным кругом я сделала миску для моего котика. Дорабатывать ее буду уже на следующих занятиях. Не забудь подписаться, чтобы не пропустить мои новые видео.